Прекрасная девица, заря-зареница, на самом краю света, где небо с землей сходится. Небо сходит солнце красное над синим океаном морем. Очи у нее соколи, брови соболи, шея лебединая, походка павлиная. Алый цвет у нее по лицу рассыпается. Домушка, сватай меня за зарю-зареницу. Да что ты, батюшка? Али я собой не молодец. Спору нет. Ты еще молодец хоть куда. Знаешь и ты, какого народу племени? Дочь месяца ясного, сестра солнца красного. Сыщите мне зарю-зареницу. Так, пожалуй, у вас сукном. Ага, сукном. А не сыщите, так, пожалуй, батагом. Ага, батагом. Ну вот, и быть посему. Иван, дураки. Сказывай. Сказывай. Ой же березки, прекрасная девица, заря-зареница. В обхвате она имеет три вершка с четвертью. Сама из себя заря-зареница, дородная, дорубяная. Ишь ты, в плечах у прекрасной девицы зари-зареницы коса сажень, грудь колесом, руки лопаты. Бывает же такая красота. И во сне такое не приснится. Нет. Заказанный и зверю, и человеку. Одна жар-птица прилетает к ней в сад клевать золотые яблоки. А, ишь ты! А где же Иванушка? А вот он я. Пора вам, сыны, в караул отправляться. И кто это нашу рожь по ночам топчет? Непременно надо поймать вора. Становитесь с трех сторон поля, да следите в оба. Со мной дело не встанет. Не впервой мне на карауль стоять. А ты что, зазевался, Ванюша? А как ее поймаешь, жар птица-то? Чай руки обожжешь, а? Эх ты, разинюшка! Ну, иди.
из окошка за окошко. Через перекладину. Утащила ваша кошка. Дядину, говядину, прысь, прысь. Подавись, подавись, жанина. Дядина, говядина. Не для кошек, дядина. Из окошка за окошко. Через перекладину. Утащила ваша кошка. Дядину, говядину, прысь, прысь. Подавись, подавись, жанина. Дядина, говядина. Жанина, прысь, прысь, подавись, подавись, жанина. Дядина, говядина. Мне бы, парню, два могучие крыла, я догнал бы в небе. Отпусти! Коня найдешь двух коней, как еще не видывал, да в придачу коней!
петля горбунка, какого и не бывало! Брат Гаврила, носку-то я вижу знатно прокараулил под окошком у соседки. А ты? Что? А ты, сонная тетеря? Что? Много ли накараулил у сеновали? А? Гаврил, что ж теперь нам делать, да? Ведь старик с нас просит, а говорил, ну... О, облиты мне водой из колодца. А я тебя. Рада бы на карауле стоять. Да дождь был, да ниточки промочил. И то. Эх, это я дурень. Такого коня упустил. Ай! Thank you.
Как он таких достал? Да, таких коней в сох не запрягешь. Гривы-то у них какие. А что им взять да свести? Куды? Куды? Нынче же взять и свести их на базар да продать. Ну? Ну, что нынче? Сейчас же. И то. Говори, а как же Иван? А что Иван? Привезем Ивану с базара обнову, шапку с позвонком. Да сапожки с каблучком. Yeah.
Кто хозяин? Ваша светлость. Ваш милость. Кто хозяин? Это пара царь моя. И хозяин тоже я. Ну, я пару покупаю. Давай руку. Продаешь ты? Нет, меняю. А что впромен берешь? Что впромен беру? 25 шапок серебра. И дорого ли? Тух, по цене и товар. Отвесить! Царь, батюшка! Отвесить, отвесить! Ну, кидавай шапку! Кидавай, кидавай! Данил, Гаврил! Ну что, видал? Ну скажи ты, а! Ну вон! Сядь, коней! Эй! Чё? Твои кори-то моим конюхам не даются. Ну, молодец! Ну, придется, видно, и тебе вместе с ними на службу ко мне идти. А, ну что ж, это можно. Только чур со мной не драться. У нас в деревне этого не любят. Это какая ж такая ваша деревня? А такая, не меньше города. О. Да. 4 двора, 8 улиц. Ну-ну-ну-ну. Назначаю тебя старшим конюшенным. Чего это? А я куда делся? Был, здесь вышел! Выходит, старый холоп, что старый пес. Да-да-да! Со двора долой, да и под лавку! Под лавку! Царь-царапт! Отдай пастуху ключи царевой конюшни! Ну что ж, братцы, кланяйтесь отцу, к родному дому. Ивана, чап-чап! А я, коли что, верну! Иван! Ну, погоди же, деревенщина! Счастьем полетим.
я лугом, шел березовым леском, повстречался с милым другом, быстроногим горбунком. Дружба гонит прочь невзгоду, сушит черную беду. Я с тобой в огонь и в воду, друг, товарищ мой, пойду.
Иди, батюшка, иди. Идем, идем. О, ты по что меня будил, а? На тебя донос. Ванюша. Что-то? Ты по что перо от царевой казны утаил, а? Ума не приложу. Какое перо? Ой, ли. Так ли? Так. А это что? Я прощу, прощу твою вину, если сыщешь мне зарю зареницу. Что ты? Пути к заря зареницы заказаны зверю и человеку. А как же ты перед всей челядью похвалялся, что можешь ее найти, а? Никогда я этого не говорил. Как же это ты не говорил? Я слышу и твои голоса. Своими глазами слышал. Разрази меня громом. Я слышал! Все слышали! Все слышали! Все слышали! Вот тебе мое последнее слово. Не найдешь зари зареницы, качаться тебе между двух столбов перекладиной. Даю тебе 3 дня срок. Ступай, холоп. Добыть зарю зареницу. А живет она на краю света. Не плачь, Иванушка, слезами горю не поможешь. Чуть засветет, отправимся с тобой на край света за зарей зареницей. Слава Богу! Отправил Ивана по зарю зареницу. Я его послал той дорогой, что лежит справа от 3 соседок. Так ведь там же дикий зверь рыщет. Ехать вправо. Ага. Поедем-ка мы лучше влево, а? Ну, коли уйдет она от дикого зверя, так не уйдет от тихих людей. Ты подослал их Ивана убить. Так значит, куда ни кинь, все крик. Смерть неминучая.
шарой весят песню. Ой, лихая судьба. А дубрава рыщет, свищет, а сорная голодьба. Буйными батагами рыщет над оврагами. Обид вон и бубенцов сторожить в лесу купцов. Голодьба одетая в рубище одета, рыщет, свищет и поет, уж силками коня бьет. Не погасит ночь зорницу, не накличет сыть беду. Я найду красу девицу, царский терем приведу. Не заманят нас палаты царским пленом золотым. Мы с тобой, конек крылатый, край родимый улетим. Я тебе травы зеленой накашу в родном краю, ключевой водой студеной из колодца напою. От кручины в злой неволе глохнет песня соловья. Солнце в небе, ветер в поле, наши верные друзья. Thank you.
Остановись, не бойся. Познакомиться, на зарю зареницу полюбоваться. Я Иван, царя Афрона сват. Нам не до сватовства, у нас в дому несчастье. Чудо-юдо рыбы-кит проглотил зарю зареницу. Эка горе, эка горюшка. Видать, ты ее жалеешь. Да мне без нее света белого не видать. Ну-ка ты с добром входи. Месяц с утра по ней слезы проливай. Может быть, ты развеешь его тоску. Вон ты какой месяц! А я на тебя снизу глядел. Свет твой по ночам в поле стерег. Здравствуй, месяц месяцович! Здравствуй, пастух! Чудо-юдо рыба-кит проглотил зарю-зареницу. Коли хочешь сослужить мне службу, опустись на дно океана. Скажи царю морскому, пусть освободит зарю-зареницу. Не то буду море мутить, пока все его царство не замутится. Эка штука-то! Я и плаваю-то по-топорному, а тут плыви на самое дно. Плыви, Иванушка, верни зарю зареницу. Ну что ж, пожалуй, попробую.
прощай, родимый. И не поминай лихом, коли что.
парень едет. Зарей, зарей едет. Thank you.
Иванушка. Иванушка. Зорюшка. Иванушка. Беда. Беда. Что так, Зорюшка? Царь вздумал тебя погубить. Вот лазоревый цветок. Береги его. Он выручит тебя из беды. Прощай. Дружок Ванюша, за то, что ты сыскал ему зарю-зареницу, задумал он наградить тебя по-царски. Пойдем, милый, пойдем. Что это? Пойдем, милый, пойдем. Цветок.
Зорюшка. Иванушка. Зорюшка. Сварился. Крутую сварился. Нам с тобой-то радоваться, суженый мой. Работники, кузнецы, молодцы!